Стоит ровненько. Ребятушки, guten Tag, как говорится, приветствуем вас в Мюнхене, Германия. Сегодня посмотрим с вами Мюнхенский международный автосалон. Да, в Германии несколько автосалонов, но именно этот интересен тем, что здесь показывают концепты, новинки и перспективное разное видение именно немецкого автопрома. Mercedes, BMW, Volkswagen, новинки представлены на этой выставке. Также на этой выставке есть Porsche, Opel и, кажется, Renault. Но об этом обо всем вы могли почитать в нашем телеграм-канале. Ссылка внизу, рекомендуем подписаться. Обзор, поехали. Пойдем. Ребятки, мы внутри. По поводу этой выставки есть один не самый приятный момент. Это не классическая выставка, типа как караван-салон в Дюссельдорфе или ИФА в Берлине. 19 евро, купили билетик и пошли. Билет на эту выставку стоит 175 евро на один день. Опа, нифига себе. Короче, в чем суть? 175 евро, с какого вообще перепугу? Тут включены конференции, каждый день идут какие-то конференции, но если вдруг вы не хотите идти на конференцию, просто хотите посмотреть какой-нибудь новый мерс, ваши проблемы. За конференцию вы все равно заплатите. Кстати, вот Лего. Блин, вот у кого-то работенка собирать огромные конструкторы Лего. Взрослые дядьки сидят в офисе Лего и собирают конструкторы. Стенд номер 1. Нам нужен новый Mercedes. Ёшкин, сколько здесь, ребятки, всего интересного. Великий вот интересный. Red Bull, кстати. А вот какая штука. Есть Zikr, а есть Dricker. Беспилотный автобус есть. Кстати, то, о чем говорил Сергей Гилевич. Сегодня новый какой-то автобренд, он просто собирает машину уже почти готовую. Вот, пожалуйста, приходим в эту компанию ZF, покупаем это, вон там руль есть, система безопасности, пожалуйста, вот у них уже все готовое. Движок 150 киловатт, 8-скоростная гибридная трансмиссия. Дальше идем к китайцам, батареечка вся в сборе, никто ничего не скрывает, не прячет. Вот эти ячейки, вот. Можно сделать больше, можно меньше. Базовая модель, сюда дополняйте, будет у вас какой-нибудь long range. А, Каттл, вот, точно, крупнейший производитель аккумуляторов в мире, ну, китайская компания. Система выхлопа, смотрите, с глушаками. Это BMW M5 система выхлопа. Нормально. Компания Boysen Group занимается производством вот этой всей штуки. Вот, имейте в виду, пожалуйста. О, на Porsche 911 Turbo. А это на Mercedes E-класс. Вот эта вот штуковина вся. Мотик вот классный есть, смотрите. Black Tea, черный чай, электрический. Кола 5 евро, хот-дог 5 евро. Вот грузовичок для доставок, смотрите. What is the price for that one? $7,000 US. And what's the lowest price for your car? The lowest? Which one? This one. That one? How much? 4,000. 4,000. Very good. Low speed. Huh? Low speed. Low speed? Yes. All right. Thank you. Do you like it? Mission Impossible. Опаньки, ребятушки, новая Tesla. Tesla Model 3. Ну, отличия минимальные, но тем не менее, я вот сразу ее узнал. Светодиоды вот эти вот новые. Сзади немножко изменилось. Салон вроде как тот же самый. А, нет, вот экрана этого что-то я не помню. Нифига себе, какая-то летающая телефонная будка. Смущает немножко развесовка, балансировка и способ посадки. Смотрите, вот просто заходите и садитесь. Нашелся, наконец-то. Ура! А замутим-ка мы конкурс в Телеграме. Прямо сейчас и сделаем. Те, кто подписан на наш канал, могут принять участие и выиграть какой-нибудь клевый приз. Сделаем фотку. Пинг. Замажем лого на руле. И те, кто... Ух ты, сумка куда? Сумка куда кладется. Короче, те, кто угадает, что за машина с замазанным лого, получат у нас приз. Ребятушки, облом. Новый Mercedes CLA, вот этот новый концепт, стоит в центре города. Это вообще 20 минут в другом направлении, нужно ехать. Поедем? Какие проблемы? Городской автобус. Электросамокаты. Еще электросамокаты. Стандартное немецкое такси. В-класс, Е-класс универсал, Toyota Prius, Ешка новая, еще одна Prius, Ешка. И неужели выгодно вот так весь день стоять, ждать, пока доедешь вот до туда вот. Это ж часа 2 стоять. Чего расселись? Выходной, что ли, у вас? Птичек обижать нельзя. Вот, стоит полиция, штраф могут влепить, если вот начнешь приставать к гусям. Volvo S90 такси, и это самый-самый эконом. Самое обычное городское такси эконом. Hello. Dankeschön.
Hello. I'm looking for a Mercedes and Volkswagen. Yes, this direction Straight? and right. Ух, ё-моё, нифига тут, ребяшки, смотрите. Не про тачки, конечно, но, блин, красиво. Дверь какая, дом такой поставить. Ядрён батон они тут построили, нифига себе. Hello, where's the entrance? Ого-го, Майбах, EQS 680. Наконец-то мы его нашли, ребятушки. Электрический Гелендваген. This is freaking sick! Пока нифига не понятно, но он существует. Прототип, но есть. Do you like it? Yeah? Is it expensive? Yeah, it's like 120 grand or something. What? Like that. What do you think of Chinese cars? Chinese. Well, I don't know them really much because they're very new to the German market. But I'm looking forward to some new technology on the market and some more competition. But if you have a BYD for 45,000 euro and BMW 5 for 80,000, what would you choose? Well, I haven't driven a BYD Yeah. yet, so I would have to compare those two. Yes. But a BMW is like a BMW. It's like Yes. a German status symbol. Also, a BMW is reliable and all this kind of stuff. And those Chinese brands are, I think, really new to building cars. Yeah. I'm not so sure about that, but yeah, I'm gonna give it a try if I have the chance. Wow. Danke. Danke. Bye bye. Hello. Looking for a new CLA, red one. Yeah, it's inside. All right. Yeah. Danke. Ура! Наконец. Вашему вниманию, Mercedes 2025 года. Сейчас подождем, может музыка закончится. Можно вас интервью взять? Где живете? Нет, А откуда? из Литвы. Как вам аппарат? Отлично. Не, ну серьезно, он такой женский вроде. Нет, почему? Это, может, какие-то старые каноны, что, Так. ну, допустим, красный какой-то цвет. Я думаю, наши дети оценят именно вот этот дизайн, а не какой-то старый. А вот гелик на улице стоит электрический. Как вам? Вот гелик или вот такое, Еще ближе? не видел. Нет, ну, мне вообще гелики не нравятся, они слишком квадратные. Серьезно? Да. Если не секрет, какая у вас машина? Volvo. Хорошая машина. Да. Немцы вообще в каком направлении движутся? Перспективы у них есть? Вот китайские сейчас машины разные появляются. Они, кстати, анонсировали, у них еще будет универсал Да. версия. Мгм. Вот универсал я бы точно взял. Серьезно? Как вас зовут? Анджей. Анджей, очень приятно. Всё, спасибо, спасибо. Ребятки, сказали, что шоу, сейчас я достану, чтобы лучше было видно. Шоу, как говорится, must go on, и останавливаться не будет, поэтому музыка будет играть постоянно, поэтому работаем как есть. Самые интересные факты об этой машине. Машина эта базируется на новой платформе MMA. Да, шуточки за 200. И по умолчанию у него будет задний привод. Также здесь силовая установка нового поколения, электродвигатель, двухскоростная коробка передач, инверторы и электроника в едином корпусе. Ну, те, кто знают, те знают. Запас хода, внимание, 750 километров. Быстрая зарядка, вот это интересно, 400 километров за 15 минут. Новый салон, мультимедиа-комплекс, суперскрин во всю ширину передней панели, а также, внимание, новая операционка и процессор с жидкостным охлаждением. Да, и стоит сказать, что вот в этой вот обновленной концепции выпустят 4 автомобиля. Это седан, универсал и 2 кроссовера. Первая машина появится в конце 24-начале 25 года. То есть у нас Mercedes 2025 года. Напишите, что вы думаете об этой внешности. Кому-то вот Гелендваген электрический, а кому-то вот такой вот автомобиль. Mercedes CLA 2025 года. Новая концепция. Ребятки, вот некоторые названия просто китайские. Эта машина называется Seres. Причем интересные машины делают. И явно недорогие. Но Seres называется. Мы идем на стенд компании BMW. Пятерочка новая. Вашему вниманию. Новая BMW трешка. Что интересного? Значит, ребятки, сообщается, что вот именно вот так вот BMW, ну, там, естественно, что-то поменяется, что-то дополнится, что-то убавится, но именно вот так вот BMW видит
семейство своих новых автомобилей, начиная с 2025 года. Принципиально другие ноздри и фары. По задним фарам так вообще не скажешь, что это BMW, если встретишь на дороге. Необычный бампер, огромная стеклянная крыша, двери без ручек, камеры вместо зеркал заднего вида, и сообщается, что за счет вот всех вот этих вот улучшений, нововведений у этого автомобиля лучшая обтекаемость прямо сейчас, лучшая среди всех автомобилей BMW. Правда, он еще в серию не пошел, но уже лучшая обтекаемость. Внутри медиасистема с гигантским проекционным экраном. Нужные водителю данные будут проецироваться по всей ширине лобового стекла. Интерфейс в этой машине заточен на распознавание жестов и голоса. А вот не пальчиками, не крутилочками, жесты и голос в первую очередь. Также есть тачскрин в форме параллелограмма. Параллелограммом называется выпуклый четырехугольник, у которого противоположные стороны попарно параллельны. Спасибо. А вот еще интересно, ребятки, натуральная кожа, вот все, что мы, так сказать, многим нравится, да, уходит в прошлое. Больше никакой натуральной кожи и никакого хрома. Теперь в отделке будут применяться только экологически чистые материалы. Ребятки, интересные по технологиям, пару интересных фактов. Скорость зарядки этого концепт-кара на 30% выше, чем у любого из нынешних BMW. Ориентир автономности, да ладно, 1000 километров. На Бэхе трешке 1000 километров. По-моему, кайф. Первый электромобиль нового семейства начнут собирать на венгерском заводе BMW в 2025 году. Так что, ребятки, полноценная BMW 2025 года. Будут несколько автомобилей, но вот конкретно это вот по внешности, по, так сказать, габаритам, по многим моментам, это будущее трешка BMW 2025 года. 1000 километров на одном заряде, это офигенно. Еще и быстрая зарядка, по-моему, круто. Бэха 25 года. Идем дальше. Ух, красавчик. Porsche Mission X. Тоже концепт, подробно останавливаться не будем, но мы писали о нем в нашем телеграм-канале. Фары прикольные, смотрите. На Авито такие, наверное, будет проблемно найти. Пока китайцы не сделают. А вот и наш красавчик. Он? Нет, это не он. Это ID to all. Блин, ребятки, Volkswagen тоже увезли в центр. Вчера стоял, сегодня уже здесь не стоит. Едем, блин, обратно, поехали. Ух, ребятки, отвлечемся ненадолго. Смотрите, какой аппарат. Сейчас вам покажу. Знаете ли вы, как немецкие школьники, даже, наверное, детсадовцы, проводят время в 2 часа четверга? Они смотрят на новые спортивные Купры. Огурчики с собой взяли, яблочки нарезали, сидят, кушают. Ух ты, внезапно, салон Люси здесь открыт. Open House написано. Было время, тестировали. Эй, стой. И даже чуть стекло камнем не разбили. Ого. Что это было? Да я прям даже не понял. А вот и он, красавчик. Кстати, Passat. Теперь Passat будут только версии универсал. Вот он. Короче говоря, несколько важных слов об этой машине. Пока что это концепт. Это концепт, но машина очень важная, потому что это первый электрический Volkswagen Golf именно с индексом GTI. Причем интересно, что раньше GTI расшифровывалась как Grand Touring Injection, а в случае с электромобилями GTI расшифровывается как Grand Touring Intelligence, что намекает на умные технологии. Есть кое-что действительно интересное по поводу этой машины. Это то, что новая система управления имитирует характеристики моделей GTI разных лет. Звук двигателя, переключение передач и рулевое управление. То есть, нажав несколько кнопок там внутри на экране, вы можете заставить звучать этот автомобиль как заряженный хэтчбэк 86 года с 16-клапанным двигателем. Эти типичные клиенты GTI ходят, смотрят, уже смотрят. В этой машине есть и другие отсылки к прошлому, ну, по задумке, когда она, так сказать, появится на конвейере. В салоне использована ткань Джеки, названная по аналогии с клетчатой обивкой Джеки, которая использовалась в GTI MK6. Что касается внешности, это агрессивный такой вот дизайн решетки радиатора, ну как решетки радиатора, электромобиль, спортивный обвес по кругу, расширенные колесные арки, спойлер на пятой двери, и у нас 20-дюймовые диски, вдохновленные классическим Sirocco. Ну, по-моему, на Sirocco немножко другие диски были. Volkswagen Golf GTI. Это, так сказать, респект, не меньше респект, чем Василию. Хорошая машина, интересная. Посмотрим, что будет в 2025 году. Что, едем обратно.
И тут, ребятушки, ваша любимая рубрика One More Thing. Пункт номер 4 – это стенд компании BYD. Это не то, это не то, это почти что то. Вот оно. Ребятушки, вашему вниманию BYD Seal – это премьера этого автосалона. Вживую, кстати, выглядит, мне кажется, даже лучше, чем на картинке. Что интересного, эта машина представлена вот только здесь, вот только что. Колесная база вот столько, ширина колеи вот столько, но многим это важно. Но самое интересное здесь – это архитектура CTB – Cell to Body. Аккумуляторная батарея в этой машине – это часть конструкции автомобиля. Таким образом повышается жесткость накручения, безопасность и динамика. Вот так вот. Машина будет доступна в двух вариантах – это базовый, а также топовый вариант. Что касается базового варианта, это один электродвигатель на задней оси, 313 лошадиных сил, время разгона до сотни 5,9 секунды, запас хода 570 километров. Будет доступна топовая версия – это два электромотора по 530 лошадиных сил каждый. До 100 км в час за 3,8 секунды, неплохо, а также запас хода 520 километров. Теперь, ребятушки, цены. Вот эта вот машина, этот вот седан, вот эта внешность, вот такие ручки. Еще раз, вот такой салон. Экран поворачивается. Задний ряд, багажник. Еще. Базовый вариант этого автомобиля BYD Seal будет стоить 44 900 евро. Сейчас, слушайте дальше, пожалуйста. Топовая конфигурация будет стоить 50 990 евро. И тут, ребятушки, мы вспоминаем BMW пятерку, ту самую, со скрипящими ручками. Вот так вот. Да. К сожалению, это, я бы сказал, премиум марка, да? Стоимость, вам напомнить, 80 000 евро. И 44 900 вот за это. Будь я немцем даже в пятом поколении, ну, так, предположим, да, честно говоря, я бы задумался, 44 900 вот за это и 80 000 евро вот за то. Конечно, надо тестить, надо покататься, надо посмотреть, но BYD, ребятушки, 1,86 миллиона автомобилей только в этом году. Я думаю, что у ребят опыт как минимум есть. Так что, ребятушки, есть о чем подумать. Автосалон в Мюнхене, ждем ваши комментарии. Mercedes, BMW, Volkswagen и китайские новинки BYD почти в 2 раза дешевле. Есть о чем подумать. Ждем ваши комментарии, увидимся. Пока.